три слова, что хват... термидировали... коллеги, мне чем понравился доклад Владимир Александрович наверное, меня подтвердит? Вспомните э, Бахметьевскую диссертационную работу "Механизм образования переломов длинных трубчатых костей, когда действует сила под углом". Сила... Вот. Вот, вот. Да мы помним, Он что я думаю у нас первый... Нет, что вы что, другой какой мозгом? Вот, вот. вот. Дальше схема. Вот этот кровопотек, теперь смотрим вниз. Вот назад, назад. Пожалуйста. Вот. Э, вспомните, перелом. Сила действия в этом направлении. По идее, по логике, перелом должен где-то образоваться здесь и бежать туда. Перелом образуется в противоположном направлении действия сил. И здесь у нас же, видите, какой кровопотек. Вот он тянется. Стандартно судебно-медицинский эксперт, видя вот такой протяженный кровопотек, подумает, что, что снаряд летел в этом направлении, а на рёвком сюда Правильно? Ничего, это, почему это? Все наоборот. Сергей, а теперь а вернитесь к предыдущему слайду. где на руке. Вы смотрите, это же на руке, это перемещающийся Да. перемещающийся. Нет, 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 нет. Как? Ну это не за ти, не ни за ещё. Нет, а он переместился, потому что вертикальное положение делал. Это подникание было. Нет, да, нет, нет, нет. Спасибо большое. Докладу приглашается Костянчук Михаил Васильевич, Буковинский государственный медицинский университет Едвара Черновцы. Обоснование применения интерактивных технологий в аспекте судебно медицинской экспертизы с целью проанализирования астрогенной потенциала человека. Предложение собственной методики исследования. Пожалуйста. Готовиться Никитаева алексей Владимирович. Уважаемые коллеги, мы все устали, но я понимаю, что все пришли найти какую-то истину для себя, познать истину, кто-то кого-то услышать или показать тот результат, к которому вы пришли. Наверное, я тоже с этой целью пришел. С вашего позволения я буду говорить по-украински. Ну, у нас так по регламенту є три язика. А український ще ніхто не виступав. Але я попитаюсь ще на два, которые є в соціальній програмі, якщо там будуть ніяка ніхати. І так, істина. Всі, що були досліди, всі, що були дослідження, шукали істину. Це слід на камені, ми знайшли. Це була будова атома, клітини чи всесвіту. Це знайдено на Буковині. Ми приїхали всі на Буковину, десь приблизно в цих місцях на березі Дністра. Ми ж знаємо історію. Ми знаємо, догадуємося, що це за портрет, але щоб знати істину, напевно, треба посміхнутися. Всі посміхніться, як Мадонна посміхнулася для нас. Приблизно так, правда? У нас Ми досліджуємо інструменти з різних знаряддям. Хто, хто говорить вбивство, хто травми. Цей інструмент був зроблений з якою метою? З якою цей інструмент? Наш експерти, мабуть, скажуть, який удар, стоїть і так далі. Я не буду далі на всім. Все-таки. Це опять область стоматології. Очень мало тільки я увидев в сужові мої конкуренти, колеги, які стоматологічний аспект показують для всіх судних експертів. <реку> Що ми бачимо? Ми бачимо спочатку закономірні травми, закономірний результат, ми бачимо життєвих людей. Безумість легко. Правда, все закономірно, ми це знаємо. Але ми бачимо не результат уже діяльності лікаря-стоматолога. Це теж проблема, вона вимагає якогось заключення. Ми бачимо останні аспекти застосування імплантів. Не так все просто. Колись було, взагалі моя спеціальність імплантологія з, 2000, з 90, 92 року. Я закінчив у Москві, документи я потім покажу, підтверджую, і маю право, напевно, бути визнаним нашими московськими колегами російськими, так як маю диплом підтверджений. Смогу ли я вам. Всю клініку розказати, з якою я зустрічаюся, як працює стоматолог. Хватить ли нам времени ще два дні. Хватить час, не хватить. Я не буду зупинятися на всіх клінічних ситуаціях. Я такий отдільний случай покажу. В українське калісто називається, правда? Ззовні не видно, є зуби, є все. Але коли ми глибше дивимося, є велика проблема. Тут був лікар-стоматолог. Ой, я ту мишку взяв. А это Людина только починає начинает жить. Возможно, среди наших детей, наших знакомых подобная ситуация. Початок жизни, а уже зуба одного нема. Шостого. Все знают эту проблему. Правда, шестой зуб. А это уже мы здесь, имплантологи. Это уже часть наших исследований. Эту это пациентку я буквально на днях исследовал после пятилетнего лет, э, имплантации прошлого. Мы видим здесь отсутствие костной ткани. Наверное, так не было запланировано. Убыль костной ткани. Убыль костной ткани и внизу тоже. Множество имплантов, Почему так случилось? Мы хотели сохранить костную ткань, а ее нет. Все говорят, что это очень хорошо, я согласен. Моя специальность врач-имплантолог. Наверное, не учтен остеогенный потенциал человека. Навірно, хотіли зробити хорошо, але не вийшло. І человеку до кінця не сказали. Тобто людина не знала, що її чекає до кінця. Чи вона погодилась на цю операцію? Ми з вами говоримо про експертизу. Ми не можемо говорити про експертизу в Україні, Росії, Латвії. Напевно, вона має бути визнана в цьому світі. повинні признати всі спеціалісти, всієї Європи. Ні, чоловіка вдієнний. Кроме того, є міграція населення. своих исследований я бы показал, что это граждане России, Москвы. Я даже там специально оставил, может кто-то обратит внимание. Московская девушка, очень симпатичная, акает по-московски. Может вы заметили, то есть миграция населения, нам приходится исследовать всех людей. И неважно, где они живут, они все равно попадают с Хальтемонсийска в Черновце, и мы их видим, и мы даем заключение. Может быть, что какие-то заключения вы встретите в других странах. Как вы будете к этому относиться? Это результат, как считает университет в городе Кион, так они проводят исследования, то есть структура кости, чтобы быть, окончив этот институт, имея, этот университет имея диплом и признание, я, конечно, посылаюсь. Часть наших исследований была сделана в университете, в патоматологической лаборатории. Мы исследовали костные сегменты после дентальной имплантации при жизни. Получить в Украине дома такие сегменты я, конечно, не мог. То есть человек, когда-то при жизни ему сделали импланты, а сейчас у нас есть возможность исследовать эту клинику. Мы всегда обнаружили, дефекты всегда есть возле, то есть потеря костной ткани, то, о чем я вам показывал в клинике. Немножко смыто, это сделано специально, я не имею права показывать, подписался под всеми разрешениями. Конечно, что мы начали для дальших своих исследований использовать самые современные технологии. Наше мнение перспективно для исследования все-таки компьютерные, цифровые, современные технологии. Мы пошли по этому пути. Это одно из направлений. Но без врача ни одна технология не работает. Мы ничего нового не продумали, мы немножко усовершенствовали. Мы пытаемся быть в уровне. Нам бы не хотелось, чтобы думали, что это провинция. Это была когда-то крепость, земля рядом вас повезут и покажут. Это был уровень цивилизации. Я бы хотел, и если вы поедете в Черновцы... Вы тоже увидите уровень цивилизации. Я бы хотел, чтобы стоматологии, судные экспертизы, тоже все считали, что это провинция. Что когда-то сначала Австрия вывозила сюда людей, потом Россия большая. Нет, я думаю, что это уровень цивилизации. Мы усовершенствовали сенсор радиовизиографа. Нам, нам удалось получить разделительную способность и качество изображения выше, чем существующих на сегодняшний день визиографов. Мы сейчас, я первый раз, тут я впервые показываю его формулу. Это кадный цинтелур, монокристалл. Мы исследовали несколько видов. Первый раз я показал эту формулу. Я ее написал специально в специальном докладе, ну, вот вчера, перед тем, как готовилось. До этого мы ее не показывали. Исследования, и мы сделали, конечно, с нашим университетом, кафедрой неорганической химии. Сам вырастить монокристаллы я, как доктор соматолог не мог. Был профессор Кушенко, он бы был мне очень хорошим оппонентом, но его сегодня нет. Ну и дальше мы бы говорили про исследования. Я думаю, что это будущее. Первые свои исследования мы, конечно, проводили на животных. Так, вымогает, так требует наши э, ну, законы и все. Мы сделали искусственный дефект, который потом исследовали. Мы увидели, что при помощи нашего дивизиорапа видимы более мелкие, более микроструктуры, которые не видно цифровым или обыкновенным способом регенерации. Вот искусственные дефекты и видно микро дефекты по краю образованных дефектов. Ну что ж, я вам хотел показать российскую девчонку, русскую девушку. Вот она так была у нас на исследовании. А здесь мы видим результат. Мы видим структуру кости. Что нам удалось сделать? Мы сенсор Построили таким образом, не изменяя его конструкцию. То есть мы имели право производить ранее на человеке. Мы не изменили его. И мы видим это зона Б. Зона Б. Мы видим э, невидимые структуры и в зоне А то, в том, которые мы мы выделили эту структуру. Вот же, это один и тот же датчик, только усовершенствован, с одной стороны. И мы здесь показали зоны, где мы проводили сравнение на верхней челюсти. Кто скажет, что это граница хаймеровой пазухи? Мы снова показали зоны, где видно в одном месте видно структуру и в другом наверху возле хаймеровой пазухи. Это костный имплантат. То есть и собственная кость, и костный имплантат, который был установлен год вот назад. Они отличаются по своей микроструктуре. Ну, а сейчас мы видим клинику именно имплантации. То есть то, что видно, нам да? Іміє інформацію, нам удалось сохраніти костну ткань. То є до того, що ми бачили на предыдущих імплантатах. Ми сахраніли, ми учні остеогенний потенціал чоловіка. Ми врахували цей потенціал. Чи це складно? Багато імплантологів, професорів, багато шкіл цим займаються. Зараз в нас в Україні дуже багато продається різних систем імплантологічних, де розказують про проблему, яку чекаю, яку, яка чекає кожну людину. Кость можна сохраніти. Можно это учесть. Спасибо. 8. Дальше. Конечно, что научные должны быть исследования, мы должны показать статистику. В предыдущем случае у нас было 300 костных сегмент, 30 костных сегментов, из них 20 мегабекты. И здесь нам в на напряжении удалось сохранить вершину, то есть предложение костной ткани. Ну а теперь мы вернемся дальше. Мы дальше, мы пойдем дальше. Новая информация нам позволила застосовать новые методики лечения пациента. Это, собственно, наш метод называется обратная ретенция. Зворотняя ретенция. На метод мы пропонуем его 6 років. То есть мы относимся к зубу, как относимся к первой части имплантата. Если этот зуб удалить, что будет на этом месте? Наверное, мы потеряем костную ткань. Ну, З економічної целі, напевно, так і ну, треба зробити. Якщо говорити про стегенний потенціал, ми цей зуб зберегли. Коли відновили кістку, ми можемо порівняти. імплантат, він тонший, нижчий, а збережений зуб, він має висоту кісткової тканини. і власне зуб. І час лікування, і безумовно економічний ефект. Методики привели нас. Це мета лікаря-стоматолога далеко зовсім не зуби. Навіть не піскова тканина, ми займаємося іншими тканинами організму, ми демонструємо. Тому, коли говорять, проводять дослідження з різними тканинами, я хочу, щоб ви також зважили, що це є і область стоматології. До речі, зараз сидить Кулачова Галина Іванівна, лікар гістолог, без якої ми не робимо ні одного забору або аналізу піскової тканини. Причому ми це проводимо в офіційному закладі, який має юридичну відповідальність, а не в лабораторії чи на кафедрі університету, яка тільки має науковий потенціал. І економічні аспекти ми не можемо зробити імплантат, де не може дозволити. Але ми можемо зберегти кісткову тканину до того часу, поки вона може дозволити зробити імплантат. Ми бачимо приблизно 5 років. Цей корінь більшості випадків би ви удалили. Застосовуючи нові технології, ми зможемо зберегли цей час до того, поки людина може запротизуватися. Ми всі говоримо про Київ, ми говоримо про велику державу. Чи ми змогли щось нове придумати? Безумовно, що це не пікторальне. Але коли втрачений передній зуб, людина хотіла би його зберегти, ми запропонували і такий спосіб збереження цього зуба. Ну, Не дай Бог зустрітися з кожним цим, але. Стоїть експертна оцінка, яка складність цієї клініки Атрофований відросток, перфорована гайборопазука. Я вам скажу, півроку і людина отримає зуб в цій клініці. Наведемо інший приклад. Фірма гарантує, яка виробляє кісткові матеріали, що через пів року буде власна тканина. Коли ми робимо вітальну експертизу, не поствітальну, а вітальну ми бачимо залишки кісткового матеріалу. Це через 2 роки, а не через півроку. Значить, напевно, що пропозиція або рекомендації фірми-виробника не відповідає в дійсності. Я не буду називати фірму з по діентелічним зображенням. А тепер я, я все показував про вас, хочу задати іспит, щоб ви в залі мені допомогли вирішити цю проблему на русском язикі. Мальчику, ну, наверное, 10 лет приблизительно, так? Да? Ну, все понимают, травма двух зубов, перелом множественный. Скажите, вот не дай бог с чем-то ребенком такое и случится. Какая тактика врача? Что он вам скажет? Что, да, что мы делаем в этом случае? Пожалуйста, помогите мне, пожалуйста. Не, не слышу. Восстанавливать. Восстанавливать. Каким образом перелом? Посмотрите на рентгене. Воспаление, перелом. Второй зуб можно восстановить. Вот его восстановили. А здесь? Кто возьмет сделать? Нету там ретензий, нету зуба. Не, не слышу. Вы не возьметесь. Ну а к вам придет такой человек с экспертизой. Что сделал доктор-стоматолог? Вы должны сказать, правильно он поступил или нет. Это экспертная оценка. Поэтому, наверное, что должен специалист сделать эту оценку. У нас такой принцип. Мы не сделали новую школу, ничего. Мы просто сотрудничаем с судебно-медицинской экспертизой официально. И дополняем их мнение. Они посылаются, если не признают нас специалистами, они признают наше мнение. Мы поступили по-другому. Извините. Это так выглядело через один месяц. Смотрите. А дальше это выглядело через год. Вы можете смотреть, уже не было клыков. Помните, это уже где-то 12 лет, так? Третий зуб появляется. Клык. То есть точно прошел год, как минимум. У ребенка, это наша методика, сохранили эти два зуба. А теперь посмотрите, у меня сейчас ребенка, ему 10 лет? Ну нет, правда? Это на прошлой неделе этот ребенок, состояние зуба, с этой, с этой, с этой части. Наверное, мы нам удастся его хотя бы до 18 лет протянуть, а там мы посмотрим, как мы можем сделать. Представьте, психологические аспекты, психоневрологические аспекты. А родителей, ребенка, ну, сейчас он уже понимает. Остался вопрос. Кто делает экспертизу? Кто признает, что эта экспертиза была профессиональной? Ну, наверное, мне легче. У меня есть русское подтверждение, русское, это наше, это тогда все меньше. То есть я окончил специализированный курс в Москве, указанная организация, где я окончил университет и имею Это переводы, конечно, замеренные я не могу. Имею диплом немецкого специалиста в области имплантологии. Я его ношу при себе, безусловно. То есть... Какую мы бы экспертизу не делали, где бы это не было, вопрос, признаем ли мы мнение этого специалиста? Конечно, я вам говорил, что вы приехали в Буковину. Были вы здесь, или нет, я бы вам посоветовал. Были, были. Были, да? Вам понравилось? Спасибо. Конечно, я ставлю свой адрес. Я отвечаю за каждое сказанное свое слово, за каждую фотографию. Я не мог вам всю клинику показать. Я вас приглашаю еще на стенд где вы видите методики наши в общем, общем сделаны, и готовятся к патентированию вместе с кафедрой судебной экспертизы два патента по методикам и диагностикам экспертизы постоянно потенциала человека. Вы увидите новый способ, называется медицинская навигация. Это опять нам удалось сделать, то что мы считаем, что это приблизительно на уровне ну, мировых стандартов. Спасибо за внимание. Дякую вам всем. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо. Спасибо за доклад, спасибо. Доклад приглашается Никитаю Алексею Владимировичу.